канале Кистевик Лера, Кистевик Даша, Кистевик Матвей. Сегодня мы будем раскрашивать красивый чайник. Поглядите на него, он очень красивый. Вот, и мы сегодня очень хорошо все сделаем, потому что мы очень классные ребята. И мы все сделаем очень ровно и красиво, чтобы вы все прям в обморок упадете. Знаете, что это очень классное видео. И сегодня у вас настроение поднимется выше планеты нашей. И так что мы приступим. 3. Мы начинаем. И мы все очень хорошо делаем. И наши чайники будут просто класс. Наши чайники суперские. Мы вам покажем в самом конце нашей рекламы. И мы очень хорошие ребята. Всего лишь одна реклама. Все, реклама прошла. И я как раскрасила чайник, я буду раскрашивать сердечко. Но не обязательно ее раскрашивать красным или еще каким-нибудь цветом. А мы раскрасим ее розовым, конечно же. Вот так. Так, что у нас там у Даши? Даша рисует чайник. Вау. Вот, у нас получился такой красивый чайник. Вау. Сейчас я вас научу рисовать чашку. Она будет очень где-то красивая. Вот мы рисуем просто такую линию. Можно линейкой, если вы так хотите. Я сделаю линейкой. Вдруг ошибусь немножечко. Вот так. Какая у нас получилась чашечка. Мы ее закруглим. Я не просто делаю чашку, я ее делаю на блюдце. Вот ее ручка и блюдце. И я... У нас получился такой вот чайник с чашкой. Ну, сейчас мы вам покажем последний рисунок. Я вам даю. И сейчас будем прощаться. Нет, мы сейчас будем прощаться, но последний рисунок можно показать. Да, смотрим на последний рисунок. Вау, какой классный рисунок. Ну и нам пора. И положи на пол. Ну и вау, нарисовал. Ну и нам пора прощаться. Всем пока-пока. Увидимся в новом видео. Пока-пока. Давай еще раз. Я теперь. Здравствуйте. Мы с вами подавали передачу. Будем рисовать вы берем листок, берем вот это. И рисуем. И рисуем. Ждем, пока Матвей нарисует. Так, 3.